Теперь, когда мы установили на озере плотину, эти гнусные дикие животные будут искать себе другой водопой и оставят это место нам. Надеюсь, они не смекнут, чьих рук это дело, и не нагрянут сюда. Что такое? Боишься увидеть львов, бегемотов и зебр? Ну, да. Вы оба замолкните. Это не имеет значения, потому что четвероногим все равно не найти наш лагерь. Умными себя возомнили, да? Ну так у меня есть план, как подпортить вам малину. А как же мы? Перво-наперво мы уничтожим их базу. Надо обрушить макак на эти хижины. Туристы хотят отстроить хижины. Останови их! Не дай им добраться до бревен. Раскатывай поленницы. Примени сокрушительную атаку. Используй сокрушительную атаку. Стоит хижина, а вот ее нет. Не риска, а то когтями получишь. Сейчас будет больно. Верните нам воду! Эй! А ну убрать весь мусор! Сейчас будет больно! Хотя вижу, на это вряд ли почувствую. Примени сокрушительную атаку! Близко! А то когтями получишь. Ее нет. Сейчас будет больно. Хотя хижина это вряд ли почувствует. Грозим, громим. Тут поможет только сокрушительная атака. Близко, а то когтями получишь. Грозим, громим. Вот стоит хижина, а вот ее нет. Нам воду! Надо было лететь на Мауру! Вперед! Сокрушительная атака! Грозим, громим! Предупреждение. Если ты, конечно, не уйдешь. Вот стоит хижина, а вот ее нет. А ну верните нам воду. Грозим, громим. Сейчас будет больно. Вот отсюда вы! Тут поможет только сокрушительная атака! Не риска, а то когтями получишь! Используй сокрушительную атаку! Ее нет. Используй сокрушительную атаку. А ну верните нам воду. Сейчас будет больно. Хотя я на это вряд ли почувствую. Вот
стоит хижина, а вот ее нет. Лиска, а ну когтями получишь. Пошли мы лучше косточки поискали. Сейчас будет больно. Хотя хижина твоя, ты хочешь. Использую сокрушительную атаку. Стоит хижина, а вот ее нет. Больше нечем заняться, кроме как мучить бедных туристов. Сейчас будет больно. Хотя вижу, на этого я не чувствую. Надо было лететь на Мауи. Лиска, а то когтями получишь. Вот стоит хижина, а вот ее нет. А ну верните нам воду! Лиска, а то когтями получишь. Крутым громим. Вот стоит хижина, а вот ее нет. Хотя хижина это вряд ли почувствует. Ковальский, доложить обстановку. Странные предметы взрываются вокруг самолета, сэр. Это я уже понял. Прапор, заходи на разворот и вытаскивай нас отсюда. Вот тебе мерзкий мешок, Блок. О нет, опять эта жуткая старушенца. Если ее не остановить, она закидает нас бомбами. Супер! Главное, не останавливайся! Вот так! Лупи, что есть сил! Ударь, Марти! Используй дурианы, чтобы снести ее хижину! Только дурианы способны на это. Отлично! Минус один! Но у нас еще много целей! Все! Пустите шары!
жалеют, что на свет родили. Дурянам по хижине пли. Шары заплатят за все. Пусть эти шары пожалеют, что на свет родили. Супер! Главное, не останавливайся! Подарок для бабули – свежий дуриан! Пусть эти шары пожалеют, что на свет родились! Супер! Главное, не останавливайся! Кажется, бомбы закончились. Это лучшая новость за весь день. Ковальский, что там у нас внизу? Вижу воду, мост людей и... О, там плотин, сэр. Это наша цель, парни. Первым делом надо провести разведку. Тут я могу вам помочь. Я люблю воду, а вода любит меня! Эта работа как раз для нас. Надо снести плотину, но треклятые туристы не хотят отойти и мешают заняться делом.
Используй сокрушительную атаку, чтобы повредить плотину. И только когда она уязвима. Постарайся не дать им зарядить катапульту. Они используют катапульту, чтобы залатать плотину. Останови их! Не нравится мне все это, малыш. Что это там бабуля задумала? Они используют катапульту, чтобы залатать плотину. Останови их! Плотина ждет разгрома! Thank you.
тебе через 3, 2, 1. Отлично! Мы починили эту часть плотины. Ведь я в отпуске. Сбей атаку струженца и качаясь влево-вправо. Надеюсь, она как следует скрепила бревна на плоту. Нет, не похоже. Оценим ситуацию. Мы построили самолет, снесли плотину, вернули воду на водопойку и отправили старушенцию вниз по реке. По-моему, денек выдался что надо. Да. И вдобавок к этому я нашел своего отца. А я осознала, что мужчина моей мечты все это время был рядом. О, это ты обо мне? Не знаю, как это насчет мечты, но насморк у меня прошел. Будь счастлив, Мелман! Ты нашел свою любовь! Думаю, это стоит отпраздновать! Повеселимся!